Махните нам рукой или полотенцем, мы обязательно за вами вернемся. Объявляем охоту на дельфина. При себе обязательно иметь видеокамеры и фотоаппараты. Ребята, у нас не просто катер, у нас плавучий аквапарк. У нас можно попрыгать с горочки, съездить с нее прямо. Иногда любви забываю, но про все забываю, любя. Без себя не живу, не бываю, даже если живу без тебя. Гляжу в себя, как в зеркало, до головокружения, и вижу в нем любовь мою. И думаю о ней. Давай не видеть мелкого в зеркальном отражении. Любовь бывает долгою, а жизнь еще длиннее. Тебе не хочется покоя в сердце, как хорошо на свете жить. Вот все хорошо. Сердце, Если что-то понадобится, как хорошо, что ты такое. Спасибо, сердце, что ты умеешь так любить. Вечер в Гаграх. Звучит красиво. Но только не 3 вечера, тут у нас получилось побольше. Сердце, тебе не хочется покоя. Кайфуем. Сердце, как хорошо на свете жить. Сердце, как хорошо, что ты такое. Спасибо, сердце, что ты умеешь так любить. Сердце, как хорошо, что ты такое. Спасибо, сердце, что ты умеешь так любить. Я тебя хочу, хочу, хочу. Мальчик, где же ты, где? Волны ласкают усталые скалы. Мальчик, где же ты, где? Только блики на воде. Подтягиваешься, Сухом заходит. Красавца. Вот и давай. Красавец.
Надежда Анна. Эй! Пробовали? Оля, давай! Соком отсутствует. Вот пошла массовка. Последний день в Гаграх. Сегодня я уезжаю отсюда. Сегодня вот такое море, раннее утро в городе Гагра. Время 8:30 утра. А здесь уже солнце печет, как будто время 12 или час дня. Народу не так много. Люди, наверное, придут попозже жариться. Здесь уже в 10 часов делать нечего. Надо отсюда бежать в 10 утра.